السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ولهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Первый аят, который я прочитал из суры Аль-Бакара, перевод его таков. «Те, которые расходуют имущество свои ночью и днем, тайно и явно, для них награда их у владыки их, не будет страха над ними, и не будут они опечалены». А второй аят из суры Аз-Зарьят, Всевышний Аллах говорит в суре Аз-Зарьят: «И в имуществах их была доля для просящего и нуждающегося, но не просящего». Сегодня я расскажу некоторые хадисы о великодушии и щедрости посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Эти повествования показывают, как он постоянно обращал на это внимание верующих и какими были его собственные действия. В этих аятах, которые я прочитал, как я уже сказал, и во многих других аятах, Всевышний Аллах обратил внимание на исполнение прав Аллаха и прав людей, на удовлетворение как религиозных нужд, так и нужд нуждающихся. Следуя этому повелению, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, также обращал на это внимание истинного верующего, и, что самое главное, подавал личный пример, показывая нам через свой образец практическую картину повелений Всевышнего Аллаха. И так не только одно это качество, но и каждый миг его жизни соответствовал священному Корану. Поэтому Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах, сказала о его качествах. Его нравом был Коран, то есть его нрав полностью соответствовал священному Корану. Какое бы нравственное качество вы ни взяли, он являл собой его высочайший пример, выше которого невозможно представить. В любом случае, как я уже сказал, сегодня я приведу хадисы о его великодушии и щедрости. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, часто возносил такую мольбу: «О Аллах, поистине я прибегаю к Тебе от скупости, лени, дряхлости, мучений могилы, а также от искушений жизни и смерти.
В связи с этим есть и другая мольба. Передают от Хазрата Анаса, да будет доволен им Аллах, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, читал следующую мольбу. «О Аллах, поистине я прибегаю к Тебе от заботы и печали, от слабости и лени, от трусости и скупости, от бремени долга и от притеснения людей». Также, что касается помощи на пути Всевышнего Аллаха и поддержки Его рабов, Он дал верующим и такое наставление. Хазрат Асма, да будет доволен ею Аллах, рассказывает, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал ей: «Не завязывай свой кошель, расходуй, иначе и от тебя самой будет удержано». То есть не закрывай горловину того сосуда, в котором хранится твое имущество, расходуй по мере необходимости и помогай другим. В другой версии хадиса говорится: «Не считай, иначе и Всевышний Аллах будет давать тебе по счету». То есть, если Всевышний Аллах облагодетельствовал тебя, то исполняй право благодарности за это. А право благодарности заключается в том, чтобы помогать окружающим, и тогда Всевышний Аллах даст тебе еще большее. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передает, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Щедрый близок к Всевышнему Аллаху, близок к краю, близок к людям и далек от ада, а скупой далек от Всевышнего Аллаха, далек от рая, далек от людей и близок к аду». Поистине, щедрый невежда более любим Всевышним Аллахом, чем скупой поклоняющийся. То есть, по сравнению со скупым, даже если тот усердно совершает поклонение, Всевышний Аллах больше любит щедрого человека, пусть даже он и невежественен в некоторых религиозных вопросах. Также Хазрат Абу Бакр Сиддик, да будет доволен им Аллах, передал, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не войдет в рай ни обманщик, ни скупой, ни тот, кто попрекает своими благодеяниями». Обладатели этих трех качеств, обманщик, скупец и тот, кто постоянно попрекает других, не войдут в рай. Также есть хадис, переданный Хазратом Абу Хурайрой, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Верующий, простодушный и щедрый, а нечестивец, обманщик и подлый». Здесь под простодушным вовсе не имеется в виду человек недалекого ума, как это иногда понимают в разговорной речи. Напротив, о верующем известно, что он обладает глубокой проницательностью, и проницательности верующего следует остерегаться. Смысл же хадиса в том, что верующий избегает ссор, он великодушен, обладает широтой души, пользуется любовью людей и достоин уважения. Таков истинный признак верующего, и таков для каждого из нас критерий для самоанализа. В одном повествовании Муттариф передает от своего отца: «Я пришел к пророку, мир ему и благословение Аллаха, когда он читал суру Ат-Такасур. Затем он сказал: сын Адама говорит: мое имущество, мое имущество. О, сын Адама, но разве принадлежит тебе из твоего имущества что-либо, кроме того, что ты съел и уничтожил, или одел и износил, или же раздал в качестве милостыни и отправил вперед?» Затем пророк, мир ему и благословение Аллаха, добавил, что лучшее имущество – это то, что человек отдал ради Всевышнего Аллаха. Действительно, самое благословенное богатство – это то, что ты раздал в виде садака, представив его перед Всевышним Владыкой, израсходовав на его пути и ради исполнения прав его рабов. Это имущество вернется к тебе в будущей жизни многократно умноженным. Именно поэтому Всевышний Аллах сказал, что не будет страха над ними, и не будут они опечалены. Ведь те жертвы, которые они принесли, то великодушие и щедрость, которые они проявили, и то достояние, которое они потратили на нужды других, обязательно будут возвращены им в вечной жизни.
Хазрат Абдуллах ибн Масуд, да будет доволен им Аллах, говорил, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Завидовать дозволено только в двух случаях. Человеку, которому Всевышний Аллах даровал имущество и затем дал ему силу щедро тратить его на благие дела, и человеку, которому Всевышний Аллах даровал мудрость, и он принимает решение согласно ей, поступает в соответствии с ней и обучает ей других». Наставляя верующих в другом хадисе, Хазрат Абу Умама, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О сын Адама, для тебя лучше расходовать излишки своего имущества. Удовлетворяй свои потребности тем, чем наделил тебя Всевышний Владыка, но то, что сверх этого, трать на благие цели. Удерживать же это хуже для тебя. Однако тебя не упрекнут за то, что ты оставишь себе средства по мере необходимости, и начинай расходовать с тех, кто находится на твоем иждивении». Путь расходования таков. Те, за кого ты несешь ответственность, твоя супруга, твои дети, твои нуждающиеся близкие родственники, или те, чье содержание вменено тебе в обязанность, имеют первоочередное право на помощь из твоего имущества. И в завершении он сказал: «Высшая рука лучше руки низшей, рука дающего лучше руки берущего». Хазрат Абдуллах ибн Масуд, да будет доволен им Аллах, передает, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, однажды спросил: «Кто из вас любит имущество своего наследника больше, чем свое собственное?» Люди ответили: «О посланник Аллаха, разве есть среди нас тот, кто не любит свое имущество больше? Каждому из нас его собственное достояние ближе к сердцу». Тогда он сказал: «Так знайте же, что ваше личное имущество – это то, что вы отправили вперед, а имущество вашего наследника – это то, что вы оставили после себя». То, что вы отправили вперед, израсходовав на пути Всевышнего Владыки и помогая нуждающимся, это самое лучшее. За это вы получите великую награду в будущей жизни, как и обещал Всевышний Аллах в Священном Коране. Что касается его собственного образа действий в отношении щедрой траты имущества и упования на Бога, Хазрат Абдуллах ибн Масуд, да будет доволен им Аллах, рассказывает: пророк, мир ему и благословение Аллаха, пришел к Билялу, у которого была куча фиников, и спросил: «О, Билял, что это?» Хазрат Билял ответил: «О посланник Аллаха, я приберег это для вас и для ваших гостей». Тогда он сказал: «Разве ты не боишься, что из-за этого запаса ты увидишь дым адского пламени?» Затем он наставил Биляла: «О, Билял, расходуй и не бойся бедности от обладателя трона». Другой пример его собственного высочайшего образца в этом отношении приводит Хазрат Айша, да будет доволен ею Аллах. Она рассказывает, что как-то раз они зарезали овцу и раздали ее мясо нуждающимся, оставив лишь немного дома для еды. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: «Сколько от нее осталось?» Хазрат Айша ответила: «Осталась только лопатка». Услышав это, пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Вся овца осталась, кроме этой лопатки». То есть истинным богатством, которое принесет пользу в будущей жизни, стало именно то, что было роздано ради Всевышнего Владыки. Хазрат Муавия, да будет доволен им Аллах, обращаясь к людям с речью, сказал: «Я слышал, как пророк, мир ему и благословение Аллаха, говорил: поистине я только распределитель, а дает Всевышний Аллах». Качество великодушия и щедрости проявлялось в благословенной личности посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в высочайшей степени еще до начала его пророческой миссии. И свидетельство тому слова его благочестивой супруги Хазрат Хадиджи, да будет доволен ею Аллах. Когда на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было ниспослано первое откровение, и он, встревоженный, вернулся домой, Хазрат Хадиджа утешила его: «Не нужно волноваться. Клянусь Аллахом, Аллах никогда не покроет тебя позором, ведь ты поддерживаешь родственные связи, помогаешь нести бремя слабому, возвращаешь людям те добрые нравы, которые уже стали забываться, проявляешь гостеприимство и поддерживаешь в истинных бедствиях». Также есть хадис, переданный Хазратом Абу Саидом Аль-Худри, да будет доволен им Аллах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал:
Два качества не могут сочетаться в верующем — скупость и дурной нрав. То есть в сердце истинного му'мина не будет места ни скупости, ни скверному характеру. И это также важнейший критерий для самопроверки каждого из нас. Предостерегая верующих от скупости, посланник Аллаха оставил нам важное наставление. Передают от Хазрата Джабира ибн Абдуллаха, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Остерегайтесь несправедливости, ибо поистине она обернется мраком в день воскресения. И остерегайтесь скупости, ведь поистине скупость погубила тех, кто был до вас. Она толкнула их на то, что они стали проливать кровь друг друга и дозволять запретное». Также Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Никогда не сойдутся в одном рабе пыль, поднятая на пути Всевышнего Аллаха, и дым гиены, и никогда не сойдутся в сердце раба жадность со скупостью и вера». Как уже упоминалось в одном из предыдущих хадисов, жадный, алчный и скупой человек не может обладать полноценной верой. Итак, перед нами четкие критерии. Если мы искренне желаем быть верующими, нам необходимо полностью оберегать себя от жадности, алчности и скупости. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передает, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Каждое утро, когда рабы Аллаха просыпаются, к ним обязательно спускаются два ангела. Один из них взывает: „О Аллах, даруй возмещение тому, кто расходует“, а второй говорит: „О Аллах, передай порчу имущества скупого“». То есть тому, кто щедро тратит во благо, владыка дает еще больше, а имущество того, кто скупится и проявляет алчность, лишает всякого блага и становится тщетным. В земной жизни в таком достатке нет никакого благословения, бараката, что мы часто и наблюдаем на примере многих людей, которые сами на это жалуются. Да и в будущей жизни это богатство не принесет человеку никакой пользы. Всевышний Аллах обещал в своей книге, что Он непременно воздаст великой наградой тем, кто расходует на Его пути из искренней любви к Нему. Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, рассказывает: посланник Аллаха был самым красивым, самым щедрым и самым храбрым из людей. Также есть хадис, переданный Хазратом Анасом, да будет доволен им Аллах, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не рассказать ли вам о том, кто щедрее всех щедрых?» Затем он добавил: «Поистине Всевышний Владыка щедрее всех щедрых, а я самый щедрый из сынов Адама». То есть среди всех людей в этом мире он являлся наивысшим примером щедрости. Также Хазрат Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был щедрее всех людей на добро и благодеяние, и особенно щедрым он становился в благословенном месяце Рамадан. Ангел Джибраиль встречался с ним каждый год в Рамадан до самого конца месяца, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, читал ему Коран. Когда Джибраиль являлся к нему, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, становился щедрее на добро, чем вольный ветер. Он устремлялся к расходованию средств подобно стремительному, благодатному ветру, несущему прохладу и облегчение. Хазрат обетованный реформатор разъяснил эту глубокую мысль в одной из своих проповедей следующим образом. Когда он проявлял щедрость, то делал это в наивысшей степени, так что сподвижники говорили: особенно в Рамадан его великодушие устремлялось подобно стремительному ветру. И вместе с тем он строго следовал божественному повелению: не расточай чрезмерно. То есть он никогда не превращал щедрость в безумное расточительство или бесполезную трату средств и не использовал имущество не по назначению. Щедрость была безграничной, но при этом соблюдался и запрет Всевышнего Владыки на расточительство, ведь он строго запретил тратить блага понапрасну. Для сравнения можно вспомнить известную щедрость Хатима ат-Таи, однако она зачастую была неуместной. Хатим ат-Таи считается в истории образцом щедрости, но его благотворительность не сообразовывалась со временем и местом, она была импульсивной. О таких случаях в народе говорят: проявлять щедрость за чужой счет. Ведь разве у него было свое личное состояние? Какое право он имел раздавать имущество своего отца? О Хатиме ат-Таи рассказывает, что он с самого детства был щедрым по своей природе.
В конце концов, его отец, устав от того, что сын безрассудно разбазаривает его добро, отправил его в пустыню пасти верблюдов. И вот однажды, находясь со стадом, Хатим увидел, что к нему приближаются 3 путников. Встретив их, Хатим, желая проявить гостеприимство, зарезал для путников сразу 3 верблюдов. Они удивились. Нас ведь всего 3, было бы вполне достаточно и одного. Но он ответил: нет, если я приготовлю только одного, то оставшиеся 2 верблюдов окажутся лишними, будто нахлебники. Так он зарезал по животному для каждого. Разумеется, остальное мясо, скорее всего, просто испортилось или было роздано случайным людям. В общем, его отцу крайне не понравилось, что семейное достояние так безрассудно разбазаривается. В отличие от этого, имущество, которое оказывалось в руках посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принадлежало ему самому. И строго следуя кораническим наставлениям, он расходовал его исключительно сообразно месту и случаю. Именно в этом ключе следует понимать те хадисы, где он призывает «тратьте щедро». Смысл этих слов заключается в том, что расходовать средства нужно благоразумно, там, где это действительно необходимо, и тогда в сердце не должно быть никаких колебаний. Посланник Аллаха вовсе не имел в виду, что если к тебе в пустыне пришли 3 гостей, то нужно зарезать 3 верблюдов, обрекая мясо на порчу, ведь в безлюдных местах его попросту некому съесть. Даже если бы там и оказались другие люди, их было бы слишком мало, и большая часть блага пропала бы зря, не принеся реальной пользы. Вот почему расходовать всегда нужно к месту и вовремя. И если ты жертвуешь на пути Всевышнего Владыки, сообразуясь с мудростью, то отбрось любые тревоги, ведь существует нерушимое обещание Всевышнего Аллаха, провозглашенное в Священном Коране. Не познают они страха и не будут опечалены. В завершении этой мысли Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, говорит: в противоположность этому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с одной стороны был настолько великодушен, что, как вспоминали сподвижники в дни Рамадана, его щедрость устремлялась подобно стремительному ветру, но с другой стороны, он всегда оставался человеком, расходующим средства исключительно обдуманно. Хазрат Абдуллах ибн Умар, да будет доволен им Аллах, передает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если бы у меня было золото величиной с горы Тихамы, я бы до последнего раздал его среди вас, и тогда вы не нашли бы во мне ни лжеца, ни скупца». В одном повествовании Хазрат Абу Зар, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Я шел с пророком, мир ему и благословение Аллаха, по каменистой равнине Медины, как вдруг перед нами предстала гора Ухуд. Он возвал: „О Абу Зар!“ Я ответил: „Я здесь, перед тобой, о посланник Аллаха!“ Тогда он сказал: „Меня не порадовало бы, если бы у меня было золото величиной с эту гору Ухуд, и прошла бы 3-я ночь, а у меня из него остался бы хоть 1 динар, за исключением того, что я сберег бы для уплаты долга. Поистине, я непременно раздал бы все это рабам Аллаха вот так, вот так и вот так». И он показал руками направо, налево и назад. Затем он добавил: «Поистине, обладатели больших богатств окажутся неимущими и в день воскресения». Те, кто сегодня богат, кто копит земные блага и отказывается тратить их на нужды бедных и обездоленных, именно они окажутся нищими в судный день. Но это не коснется тех, кто щедро жертвует направо, налево и назад. Тот, кто расходует свое достояние, защищен от этой участи. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с грустью заметил: и также мало таких людей. Действительно, тех, кто жертвует на пути Всевышнего Владыки, столь самоотверженно, очень мало. Праведный и богатый верующий никогда не проявляет скупости, он расходует бесстрашно, и за это Всевышний Аллах продолжает одаривать его еще большим достатком. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, передает, что однажды один человек попросил у пророка, мир ему и благословение Аллаха, столько овец, сколько могло бы уместиться в долине между 2 гор, и он щедро даровал их ему. После этого тот человек вернулся к своему племени и воззвал: «О мой народ, примите ислам! Клянусь Аллахом, Мухаммад наделяет благами столь щедро, что полностью исчезает всякий страх перед бедностью». Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, добавляет: иногда человек принимал ислам лишь ради мирских благ, однако стоило ему войти в веру, как ислам становился для него дороже, чем весь этот мир и все, что в нем есть. Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, также свидетельствует, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, никогда не откладывал ничего из мирского удела на завтрашний день.
Хазрат Утба ибн Аль-Харис, да будет доволен им Аллах, рассказывал, что как-то пророк, мир ему и благословение Аллаха, совершил с ними после полуденную молитву аср, а затем поспешно направился к себе домой и вскоре вернулся. Сподвижники спросили его о причине такой спешки, на что он ответил: «Я вспомнил, что оставил дома кусочек золота из имущества, предназначенного для раздачи милостыни, и мне крайне не хотелось, чтобы он оставался у меня на ночь, поэтому я поспешил раздать его нуждающимся». Хазрат Сальма, да будет доволен ею Аллах, рассказывает: «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел ко мне, и на нем не было лица». Она продолжает: «Я подумала, что это должно быть из-за какой-то болезни или недомогания, и спросила: „О посланник Аллаха, я вижу, что цвет твоего лица изменился, уж не из-за боли ли это?“ Он ответил: „Нет, причина в тех 7 динарах, которые принесли нам вчера вечером. Прошла ночь, а мы так и не израсходовали их. Я забыл о них, и они лежали в углу постели, а когда сейчас вспомнил, меня охватило из-за этого сильнейшее беспокойство». Хазрат Угба, да будет доволен им Аллах, передает, что однажды он совершил в Медине послеполуденную молитву аср позади пророка, мир ему и благословение Аллаха. Тот произнес заключительное приветствие «Салям», быстро поднялся и, пройдя между рядами людей, направился к покоям одной из своих благочестивых супруг. Прихожане были встревожены его поспешностью. Вскоре он вышел к ним и, заметив их удивление, успокоил их словами: «Я вспомнил, что у меня осталось немного золота, и мне крайне не хотелось, чтобы оно отвлекало мое сердце от поминания Всевышнего Владыки. Поэтому я поспешил велеть, чтобы его немедленно раздали нуждающимся». Хазрат обетованный Мессия, мир ему, говорит: «Состояние посланника Аллаха было таково, что все, чем он обладал, он раздавал людям. Если в его доме оказывалось хотя бы немного золота, он непременно брал его и жертвовал». Упоминая этот случай, Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одном месте пишет: «Однажды поступили средства из имущества, предназначенного для раздачи милостыни. Во время их распределения 1 динар случайно упал в угол, и пророк не заметил этого. Однако после молитвы он вспомнил о нем и, приходя между рядами людей, поспешно направился к себе домой. Сподвижники удивленно спросили: „О посланник Аллаха, в чем дело?“ Он ответил: „Произошло то-то и то-то, 1 динар остался нерозданным, и я пожелал распределить его как можно скорее“. Одним словом, несмотря на то, что через его руки проходили огромные богатства, он проявлял такое поразительное бескорыстие и отрешенность от мирского, что вызывает искреннее восхищение то, как абсолютно все, что к нему поступало, он без остатка расходовал на пути Всевышнего Владыки. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, рассказывает: однажды к пророку, мир ему и благословение Аллаха, доставили богатство из Бахрейна. Он повелел: «Высыпьте его прямо в мечети». Это было самое огромное количество имущества, которое когда-либо приносили к посланнику Аллаха. Отправившись на молитву, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даже не обернулся в его сторону и не удостоил его единым взглядом. Завершив же намаз, он подошел к этому золоту и стал щедро раздавать его каждому, кого встречал. В это время к нему подошел Хазрат Аббас и обратился: «О посланник Аллаха, даруй часть и мне, ведь я заплатил большой выкуп за себя в день битвы при Бадре, а также за Акиля». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Бери». Тогда Аббас набрал полные пригоршни золота в свои одежды и попытался поднять эту ношу, но не смог. Он взмолился: «О посланник Аллаха, велите кому-нибудь из подвижников помочь мне поднять это». Но пророк ответил: «Нет, никто не станет этого делать». Аббас попросил снова: «Тогда вы сами помогите мне поднять и взвалить его на меня». Но он вновь ответил: «Нет, и я не стану». После этого Аббас высыпал часть богатства обратно и попробовал поднять узелок еще раз, но бремя все равно оказалось непосильным. Он повторил: «О посланник Аллаха, велите же кому-нибудь помочь мне поднять это». Пророк твердо ответил: «Нет». Тогда Аббас взмолился: «Тогда хотя бы вы сами помогите мне поднять и водрузить его на плечи». Он вновь услышал «нет». Из-за этого Аббасу пришлось вынуть еще часть золота, после чего он наконец смог поднять оставшийся, положил ношу на плечо и зашагал прочь. А посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, еще долго с улыбкой смотрел ему вслед, пока тот полностью не скрылся из виду. Он в каждом случае наставлял сподвижников к умеренности, словно говоря: «Да, я наделяю вас благами,
поднимайте и берите, но обязательно соблюдайте умеренность. Даже если речь идет о близком родственнике, во всем должен быть баланс. Бери ровно столько, сколько тебе необходимо, и не следует брать лишнего. В завершении упомянутого хадиса повествующий указал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был удивлен жадности своего сподвижника. Однако это лишь субъективное мнение самого повествователя. Вполне возможно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провожал его взглядом вовсе не из-за удивления его мирской увлеченности. Скорее, он вспомнил те тяжелые времена бедности, которые его сподвижники переживали в прошлом. Размышляя об этом, он смотрел на него, пока тот не скрылся из виду. Он думал о том, какие колоссальные жертвы приносили эти люди, какие суровые лишения они претерпевали на первых порах, и как щедро сегодня Всевышний Владыка одаривает мусульман своими благами. Многие авторитетные толкователи хадисов, муфассиры, также сочли ремарку повествующего лишь его личной догадкой. Они подчеркивали, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не был поражен скупостью, а был погружен совершенно в иные глубокие думы. Хазрат Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Никогда не было так, чтобы у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попросили о чем-либо, а он ответил бы отказом». Хазрат Сахаль ибн Сад, да будет доволен им Аллах, свидетельствует: посланник Аллаха был необычайно деликатным и скромным. О чем бы его ни просили, он всегда это даровал. Ибн Абу Хайсама передает со слов Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, что когда тот описывал благородные качества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он всегда подчеркивал: своим великодушием он превосходил абсолютно всех людей. Хазрат Сахаль ибн Сад, да будет доволен им Аллах, также рассказывает следующую историю. Однажды одна женщина принесла в дар пророку тканый плащ и сказала: «О посланник Аллаха, я соткала эту бурду своими руками специально для тебя, чтобы ты носил ее». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, с благодарностью принял подарок, так как действительно нуждался в одежде. Спустя время он вышел к нам, и эта накидка была на нем, повязанная в качестве изара нижней части одеяния. Тогда один из присутствующих мужчин воскликнул: «О посланник Аллаха, какая прекрасная вещь! Подари ее мне!» Он кротко ответил: «Хорошо». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, побыл в собрании еще некоторое время, затем вернулся к себе домой, аккуратно свернул плащ и отправил его тому человеку. Собравшиеся тут же стали упрекать того мужчину: «Ты поступил скверно, попросив эту вещь, ведь тебе прекрасно известно, что он никогда не отказывает просящему, а сам при этом нуждался в ней». Однако тот ответил: «Клянусь Аллахом, я попросил ее вовсе не для того, чтобы носить при жизни. Я сделал это лишь ради того, чтобы эта благословенная накидка послужила мне саваном, погребальным саваном, когда я покину этот мир». Хазрат Сахаль добавляет: «И действительно, впоследствии этот самый плащ стал его погребальным саваном». В одном повествовании от Хазрата Мисвара ибн Махрамы, да будет доволен им Аллах, передается, что однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, распределял несколько кафтанов, но Махраме не досталось ни одного. Узнав об этом, Махрама сказал: «О, сын мой, пойдем со мной к посланнику Аллаха». Его сын Мисвар, который и донес до нас это повествование, вспоминает: «Отец попросил меня зайти внутрь и позови его ко мне. Я тогда был совсем маленьким. Я зашел в дом, позвал его и сказал: «Мой отец пришел к тебе». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сразу же вышел к ним, держа в руках один из тех самых кафтанов. Опережая любые слова, и прежде чем Махрама успел высказать свое огорчение, пророк мягко произнес: «Я приберег это специально для тебя». Повествователь добавляет: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с теплотой посмотрел на Махраму и повторил: «Этот кафтан для тебя». И Махрама бесконечно обрадовался этому подарку. В другом повествовании говорится, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, издалека узнал голос Хазрата Махрамы и сам поспешил к нему навстречу. Ему не пришлось ждать, пока мальчик зайдет в дом. Пророк сам вышел наружу, держа в руках кафтан. Он стал показывать ему достоинство этой ткани и ласково повторял: «Я приберег это специально для тебя и сберег это для тебя». Хазрат Анас ибн Малик, да будет доволен им Аллах, также передает: «Как-то раз я шел вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на котором был неджранский плащ с грубо оттороченными краями. Вдруг к нему подбежал один бедуин и силой дернул его за край одежды.
Я взглянул на шею посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и увидел, что от его резкого рывка на его благословенной коже остался багровый след. После этого грубого поступка бедуин бесцеремонно потребовал: «О Мухаммад, распорядись, чтобы мне выдали часть из того богатства Аллаха, которое находится у тебя». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, лишь мягко повернулся к нему, великодушно улыбнулся и повелел выдать ему то, что он просил. Подробности этого случая в другом повествовании излагаются следующим образом. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, рассказывает: обычно пророк, мир ему и благословение Аллаха, сидел с нами в собрании и беседовал. Когда же он поднимался, мы тоже вставали и провожали его взглядом до тех пор, пока он не заходил в дом одной из своих супруг. И вот однажды во время такой беседы он встал, и мы поднялись вместе с ним. В этот миг мы увидели бедуина, который подбежал, схватил его и резко дернул за плащ, отчего шея посланника Аллаха сильно покраснела. Накидка пророка, мир ему и благословение Аллаха, действительно была соткана из очень грубой ткани. Когда посланник Аллаха обернулся к нему, этот кочевник бесцеремонно заявил: «Нагрузи 2 моих верблюдов, ведь ты даешь мне не из своего личного кармана и не из имущества своего отца». Он разговаривал с поразительной дерзостью. На это пророк, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет, и я прошу прощения у Всевышнего Аллаха. Нет, и я прошу прощения у Всевышнего Аллаха. Нет, и я прошу прощения у Всевышнего Аллаха». Трижды произнеся слова истихфара, он продолжил: «Нет, я ничего не дам тебе до тех пор, пока ты не возместишь мне за этот грубый рывок». Однако бедуин упорствовал и всякий раз повторял: «Клянусь Аллахом, я и не стану ничего возмещать». Он твердил: «Я не дам никакого возмещения, потому что вы никогда не воздаете злом за зло». Этот бедуин оказался хитрым и применил тонкий прием. Он словно сказал: «Вы тот, кто на зло отвечает добром, поэтому не может быть и речи о моем возмещении. Я поступил скверно, но вы все равно не станете отвечать мне тем же». Услышав этот довод, пророк, мир ему и благословение Аллаха, искренне рассмеялся. Затем посланник Аллаха велел Хазрату Умару: «Нагрузи обоих его верблюдов, на одного положи зерно, а на другого финики. Наполни их доверху». Таким образом, пророк не просто щедро наделил его материальными благами, но и полностью простил ему его крайнюю грубость. Хазрат Джабир ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах, рассказывает, что однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пообещал ему: «Если к нам поступят богатства из Бахрейна, я непременно дам тебе вот столько и вот столько». И при этом он соединил ладони, показывая полную пригоршню. Однако до того, как эти средства прибыли, пророк, мир ему и благословение Аллаха, покинул этот мир. Позже, когда эти блага все же были доставлены, халифом уже стал Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Он велел глашатаю объявить людям: если кому-либо пророк давал обещание или перед кем-то у него оставался долг, пусть придет к нам. Тогда я пришел и сказал: поистине пророк обещал мне: если поступит имущество из Бахрейна, я дам тебе вот столько и вот столько. Услышав это, Хазрат Абу Бакр зачерпнул из казны полные ладони золота и наполнил мои полы. Затем он обратился ко мне: сосчитай это. Я пересчитал, и там оказалось ровно 500 дирхемов. И тогда Абу Бакр произнес: а теперь возьми еще вдвое больше этого. Хазрат Талха ибн Хузайми, да будет доволен им Аллах, которого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил наместником в Бахрейне и отправил те самые богатства. Стоит отметить, что и после кончины пророка, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Талха продолжал преданно занимать эту высокую должность. Харун ибн Рияб рассказывает, что однажды к пророку, мир ему и благословение Аллаха, поступило 70 тысяч дирхемов. По мнению повествующего, на тот момент это было самое огромное количество средств, которое когда-либо приносили к нему. Эти деньги были высыпаны прямо на циновку. Затем, когда он встал, чтобы распределить их, он не отпустил ни одного просящего с пустыми руками и раздал всю эту сумму целиком. Безусловно, со временем к нему поступало и гораздо больше богатств. Слова о том, что это было самое большое имущество, отражают либо личное видение самого повествующего, либо ситуацию на конкретный момент данного повествования. Ведь, как мы знаем из предыдущего хадиса, те блага, которые позже прибыли из Бахрейна, были намного внушительнее. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передает, что однажды один человек предстал перед пророком, мир ему и благословение Аллаха, и обратился с просьбой:
Посланник Аллаха одолжил ему половину воска зерна. Спустя время этот заемщик пришел, чтобы забрать обещанное. Тогда пророк, мир ему и благословение Аллаха, даровал ему целый воск и сказал: «Половина этого в уплату твоего долга, а вторая половина в качестве подарка для тебя. Это наивысший образец благородства при возврате долга». Взяв взаймы полваска зерна, он вернул вдвое больше. Именно таков наилучший способ ведения дел, в отличие от тех случаев, когда люди проявляют мелочность и скупость при расчетах. Хазрат Сахаль ибн Сад ас-Саиди, да будет доволен им Аллах, передает, что как-то раз для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сшили черное шерстяное джуббе, плащ. Однажды он вышел к подвижникам в этом новом одеянии и спросил: «Разве вы не видите, как оно прекрасно?» Один из присутствующих кочевников воскликнул: «О посланник Аллаха, да будет мой отец и мать выкупом за тебя, подари этот джуббе мне». И поскольку никогда не бывало так, чтобы у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о чем-то просили, а он отвечал бы отказом, пророк тут же снял свой плащ и щедро отдал его ему. Есть очень красивое повествование, переданное Хазратом Ибн Умаром, да будет доволен им Аллах. Он рассказывает, что однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, купил у торговца тканями рубаху за 4 дирхема. Надев это новое одеяние, он вышел на улицу. Один из ансаров, увидев его, воскликнул: «О посланник Аллаха, подари мне эту рубаху, и да оденет тебя Всевышний Аллах в райские одежды». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, тут же снял ее и отдал сподвижнику. После этого он вернулся к торговцу и приобрел себе другую рубаху, также за 4 дирхема. Таким образом, из имеющихся у него изначально 10 дирхемов, у него осталось всего 2. По дороге домой он заметил горько плачущую юную служанку. Он подошел к ней и ласково спросил о причине ее слез. Девочка ответила: «О посланник Аллаха, мои хозяева дали мне 2 дирхема, чтобы я купила муки, но деньги выпали из рук и потерялись». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, без колебаний отдал ей последние 2 дирхема. Однако, отойдя немного, девочка снова разрыдалась. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся и удивленно спросил: «Почему же ты плачешь теперь? Ведь у тебя есть деньги, иди и купи муку». Она ответила: «Я боюсь, что дома меня побьют, ведь я очень сильно опоздала, пока искала пропажу». Тогда пророк, мир ему и благословение Аллаха, решил лично проводить ее до дома. Подойдя к дверям, он громко произнес слова приветствия «Салям». Хозяева дома сразу узнали его благословенный голос, но решили промолчать. Он поприветствовал их во 2-й раз, они снова смолчали. И лишь когда он обратился к ним в 3-й раз, они радостно ответили на его приветствие миром. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, спросил их: «Разве вы не слышали мое приветствие в 1-й раз?» Они благоговейно ответили: «Конечно, слышали, о посланник Аллаха. Но мы так сильно желали, чтобы вы призывали на наш дом мир снова и снова, приумножая свои благословения. Мир вам!» Вот в чем заключалась эта прекрасная духовная жадность сподвижников. Затем они спросили: «О посланник Аллаха, да будут наши отцы и матери выкупом за тебя. Что привело тебя к нам?» Он ответил: «Эта девочка очень боялась, что вы накажете ее за опоздание». Услышав это, растроганный хозяин дома воскликнул: «О посланник Аллаха, ради твоего благословенного визита вместе с ней я объявляю эту девушку свободной ради Всевышнего Аллаха». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, тут же обрадовал эту семью вестью о великом добре и рае. А затем он вдохновенно произнес: «Поистине Всевышний Аллах вложил великое благословение в эти 10 дирхемов». Благодаря им Всевышний Аллах одел в новую рубаху своего пророка, наделил одеянием одного из ансаров и даровал свободу этой невольнице. Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах, преподнес пророку, мир ему и благословение Аллаха, в качестве подарка гроздь винограда, хотя в другом повествовании упоминается гроздь фиников. В одном источнике говорится о винограде, в ином о финиках. Как бы то ни было, едва дар оказался у пророка, как пришел один просящий, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сразу же отдал эту гроздь ему. Увидев это, Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах, выкупил ее у бедняка обратно за 1 дирхем и снова преподнес посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако тот просящий вернулся и опять попросил еды, и пророк вновь отдал ее ему. Эта удивительная ситуация повторилась 3-ды. Хазрат Усман выкупал гроздь и приносил ее посланнику Аллаха, а бедняк возвращался, просил и забирал ее. В конце концов, пророк, мир ему и благословение Аллаха, мягко и с улыбкой сказал этому человеку: «О, такой-то, ты пришел ко мне как просящий или как торговец? Истинные нуждающиеся так себя не ведут, ведь ты просто зарабатываешь дирхемы, занимаясь коммерцией».
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не выгнал его и не отказал грубо, но в исключительно мудрой и деликатной форме дал ему наставление о том, что подобное поведение является неподобающим для верующего. Хазрат Абдуллах ибн Салам, да будет доволен им Аллах, рассказывает, когда Всевышний Аллах пожелал даровать истинное руководство Зейду ибн Сана, тот поделился своими мыслями. Абсолютно все пророческие знамения, предсказанные в Писаниях, я отчетливо разглядел на лице Мухаммада, за исключением двух качеств, о наличии которых я еще не ведал. Первое, кротость этого пророка всегда будет преобладать над его гневом. Второе, чем больше окружающие станут проявлять по отношению к нему грубость и невежество, тем больше терпения и выдержки он будет являть в ответ. И я усердно искал удобного случая, чтобы лично проверить эти признаки. Зейд ибн Сана продолжает свой рассказ. Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вышел из дома в сопровождении Али ибн Абу Талиба. В этот момент к нему подскочил всадник, бывший по виду кочевником, и воззвал: «О посланник Аллаха! Жители селения такого-то племени искренне приняли ислам. Я уверял их, что если они уверуют, то Бог непременно ниспошлет им обильный удел. Однако теперь из-за отсутствия дождей они столкнулись с суровой засухой и лишениями. О посланник Аллаха! Я сильно опасаюсь, как бы они, поддавшись мирской слабости, не отреклись от ислама с той же легкостью, с какой вошли в него в надежде на материальный достаток. Если вы проявите милость и сочтете возможным, отправьте им какую-нибудь помощь, чтобы поддержать их и облегчить их положение». Пророк, мир ему и благословение Аллаха, внимательно выслушал этого человека. Находившийся рядом с ним Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, добавил: «О посланник Аллаха! В настоящее время у нас нет ничего, что можно было бы отправить им в качестве поддержки немедленно». Зейд ибн Сана рассказывает: «Тогда я приблизился к нему и спросил: „О Мухаммад, согласишься ли ты продать мне финики в счет будущего урожая, оговорив точное количество и конкретный срок поставки?“ Он ответил: „О иудеи, продать товар с условием определенного объема и срока я готов, но я не могу гарантировать, что эти финики будут собраны именно из сада конкретного племени“. Я согласился на его условия, и мы заключили сделку. После этого я открыл свой кошель и выдал ему в качестве предоплаты 80 мискалей золота, договорившись, что он передаст мне финики в назначенный день. Получив средства, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тут же отдал все это золото всаднику, который просил о помощи, и повелел: „Ступай, распредели это поровну среди тех нуждающихся людей и облегчи их положение“. Зейд ибн Сана рассказывает: «За 2 или 3 дня до истечения назначенного срока я пришел к нему, грубо схватил за ворот, резко дернул за плащ и, немедленно изобразив сильнейший гнев, дерзко заявил: „О Мухаммад, разве ты не собираешься вернуть то, что положено мне по праву? Клянусь Аллахом, мне прекрасно известна эта скверная привычка потомков Абд аль-Мутталиба. Вы всегда затягиваете с выплатой долгов. Вот и ты теперь уклоняешься от своих обязательств“. В этот момент я взглянул на Хазрата Умара, который находился рядом. От ярости его глаза налились кровью и яростно вращались. Он посмотрел на меня с глубоким гневом и грозно воскликнул: „О враг Аллаха! Как ты смеешь говорить посланнику Аллаха такие речи, которые я слышу, и вести себя столь непочтительно, как я вижу? Клянусь тем Аллахом, который отправил его с истиной, если бы я не страшился запрета пророка, то сию же минуту отсек бы тебе голову своим мечом“. Зейд ибн Сана продолжает: «Посланник Аллаха же смотрел на Умара с абсолютным спокойствием, умиротворением и мягко улыбался. Затем он произнес: „О Умар, вместо этого гнева мы с этим человеком нуждались в совершенно ином. Тебе следовало посоветовать мне благоговейно выплатить долг, а ему дать совет требовать свое право в благопристойной форме“. После этого пророк, мир ему и благословение Аллаха, повелел: „О Умар, ступай с ним, верни то, что положено ему по праву, и добавь сверх этого 20 саафиников“. Когда мы пришли, я спросил: „О Умар, к чему эта добавка?“ Он ответил: „Посланник Аллаха приказал мне выдать тебе этот излишек в качестве возмещения за ту суровость, которую я проявил к тебе“. Тогда я спросил Умара: „Знаешь ли ты, кто я?“ Умар ответил: „Нет, а кто вы?“ Я сказал: „Я Зейд ибн Сана“. Умар удивленно воскликнул: „Тот самый великий иудейский ученый?“ Я ответил: „Да, тот самый“.
Тогда Умар спросил: «Но будучи столь почтенным ученым мужем, почему ты избрал такой дерзкий и непочтительный способ обращения с посланником Аллаха?» Я объяснил ему: «О, Умар, когда я впервые взглянул на него, то сразу разглядел абсолютно все признаки пророчества, кроме двух, которые я не мог поверить до сегодняшнего дня. Первый, преобладает ли его кротость над гневом? Второй, отвечает ли он еще большим терпением и выдержкой на крайнее проявление чужой грубости и невежества? Теперь же я испытал оба этих качества на деле, и поэтому, о Умар, я беру тебя в свидетели, что я от всего сердца доволен признавать Всевышнего Бога своим владыкой, ислам своей религией, а Мухаммада своим пророком. Более того, свидетельствую перед тобой, что половину своего немалого состояния я отдаю в качестве садака для общины Мухаммада». Улыбнувшись, Умар мягко поправил меня: «Скажи лучше для некоторой части общины Мухаммада, ведь твоего имущества, каким бы огромным оно ни было, едва ли хватит на абсолютно всех мусульман». Я согласился: «Хорошо, пусть это станет милостыней для части из них». Затем Зейд предстал перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и всенародно провозгласил: «Я свидетельствую, что нет божества, кроме Всевышнего Аллаха, и что Мухаммад его раб и его посланник. Я искренне верую в это». Таким образом, Зейд подтвердил его пророческую миссию и принес ему обет верности, баят. Впоследствии он плечом к плечу участвовал с пророком во многих битвах, пока, возвращаясь из похода на Табук, не покинул этот мир в пути. Будучи великим иудейским ученым, благородным по своей природе, он принял ислам, лично убедившись в истинности всех пророческих знамений. Взгляните, насколько прекрасен и величественен был нрав нашего пророка. Он не просто помог целому племени спастись от голода, взяв для них средства взаймы, но и своей великой кротостью обратил в ислам почтенного ученого. О Аллах, благослови Мухаммада и семейство Мухаммада, как благословил Ты Ибрагима и семейство Ибрагима. И не спошли благословения Мухаммаду и семейству Мухаммада, как не спаслал Ты благословение Ибрагиму и семейству Ибрагима в мирах. Поистине, Ты достохвальный, славный». Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر